Здравствуйте. Привет. Вас, по-моему, зовут Елизавета или Лиза, как-то так. Не так и не так. Ну, я вас уже видел, по-моему, даже посещал ваш телеграм-канал. Зачем? Ну, так, прогуляться, город посмотреть. И что понравилось? Да, ну, телеграм-телеграм, что? Никогда не видел. Что там хотели увидеть? В России. Знаете, сколько у нас в России телеграм-каналов? О, -о, -о. Ну, так они везде есть. Согласен, согласен. Главное, что вы, наверное, информацию какую-то искали. Да нет, нет. Какой-то выпуск смотрел с вами, вы там что-то очень плохо выступили. Хотел заглянуть, посмотреть вообще ваше творчество. Выступили мы случаях. плохо? А что именно, ну, да, где да. именно я плохо выступила? По поводу чего? Даже, честно говоря, уже не помню. Ну, но у помните, Сигуры, в принципе, плохо. проблема с аргументацией. У вас... Не помните, большая, о чем шла речь, но помните, что плохо. Да, да. Очень да. убедительно. Ну, я вас пока что ни в чем не убеждал. Ну, так не надо тогда таким голословно утверждать, что я там была в чем-то... Почему? Неубедительно. Кто меня за это накажет. Ну, для вас, в принципе, вы знаете, как распознать, где русский, а где не русский. Вот как рот только открыл, так, вот и врет сразу. Во Львов, и там сразу тебе говорят. Так «Только... сразу и врет. Вот это русский и все. Да, да, мы ж вот ты и врешь. Русские. Мы же оболванены. Да не, вы шо? Вы все понимаете прекрасно. Просто вы не, вы не оболванены, вы болваны испокон веков. Почему? Потому что вы были ну, это, рабами это и остались. Вы были как? холопами и остались. Понимаешь, в чем разница? Вы на колени встаете перед своим царем, и если вам что-то нужно, вы встаете на колени и просите у него. Я же смотрел эти видео, и как они делаются. Как они делаются? У вас на России делаются, заметьте. У нас в России не все за Путина. И вот собрались вот такие, а давайте снимем, как мы что-то у Путина просим, потом хохлы будут рассказывать, мы на колени А зачем? Я видел видео, где была подготовка к этому, а потом... Видео еще за начало 2000-х, слушай. Еще начала 2000 -х. А, хорошо, допустим, я с тобой соглашаюсь. Эти видео были фейковые там или как это сказать? Какие-то фейковые, какие-то нет. Э, хорошо, пусть будет так. Но ты скажи мне тогда, э, почему Путин вам сказал, показал врагов в виде украинцев, и вы резко все стали ненавидеть украинцев? Это тоже все фейковое Ой, ненависть? Вы зачем идете в Украину убивать украинцев? Ну, давайте по порядку разбирать. Ну что вам, украинцы, стычки. плохого сделали, что вы пошли подождите, их убивать. Подождите. Давайте по порядку разбирать то, что вы говорите. Вы не против? Ну, давайте. Что по порядку? Ну, во-первых, нам не Путин показал пальцем а его кто? ненавидеть. Ну, смотрите, 13-й год э, Киев, 1 января, угу. у вас идет колонна угу. бандеровцев, а перед угу. ними бежит и топчет, кинает флаг России. Угу. И что? Это как, как так и трактовать? Что? Мне, как россиянину, такое отношение. А что же вы не пошли войной подождите. сразу после этого? Как трактовать? Вот что вы не вышли это, на улицу людей. и не сказали, все, мы идем в Украину убивать это отношение украинцев? Это людей. Я вот человек. Я сижу и вижу. Это. Почему это вы ждали вижу? приказа, пока Путин объявит СВО? А подождите, до этого подождите, почему? Подождите, Почему подождите, вы сами подождите. не пошли? А ждали, пока Путин подождите, вам подождите, расскажет? Потом, Что нужно идти. В Чечне ваши националисты ездили а, воевать а... на стороне террористов? Ездили. Не террористы, не террористы. Террористы, Нет. террористы именно, международные террористы. Нет. Международные Хорошо, какой террористы. они терроризм совершили? Вы поинтересуйтесь. Какое, вы тратили, какая у них тратили, организация террористическая, как она называется? Сколько вы секунд тратили, чтобы разобраться, кто был в Чечне в те годы? Я вас сколько спрашиваю. Секунд? Да, сотни не украинцев. Не это было их личное Но. решение. Так, и, так же, как и сотни украинцев воевали на стороне России. Что Ваша, дальше? Ваше общество осудило. Сотни этих росс... украинцев Украинцы воевали на стороне России. Вы слышите? Что дальше? Подождите. Ваше общество осудило... Нет. Которые воевали на стороне террористов. Нет. Почему? Они не террористы. Это обычные люди, которые хотели быть независимыми, а вы им не дали этой возможности. Вы, ваш Путин, когда пришел к ко власти, спровоцировал... А не так провоцировал, Кого и использовал. Спровоцировал, и использовал, спровоцировал чеченцев, обвинил каком их в терроризме. Ваши чеченская? ФСБ подрывали дома и обвиняли каком в этом году? украинцев. Каком Ой, украинцев, извините, чеченская? чеченцев. В каком году была первая чеченская кампания? Э, в 94-м. Путин в каком году? В 99-м. Вторая началась чеченская. В 2000-м. В 2000 чего началось? С чего началась? подрывов домом в 99-м с, то, с того, что из Чечни началось наступление на Дагестан. Да, да вы что? Да. Не было да. никакого там наступления. Это ваше Не мнение. было там никакого наступления. Из... Ваша разведка, Басаев, работал на разведку вашу на ФСБ. Он был подкуплен ею. Это было. Это Его подставили. Легенда. Его подставили и убили. Да, все да, да, уничтожили. Хорошо, хорошо. Что дальше? Надо бомбить Чечню? Надо уничтожать террористов. Каких? Мы вы же уничтожили. уничтожили в Дагестане террористов. Зачем вы пошли в Чечню бомбить? Сразу же, в тот же день. То есть вы хотите сказать, что а ваши, почему, вы все были готовы к войне? Собираться? И за один день, почему? как только это провокация в Дагестане, вы сразу ну, же начали бомбить Чечню. Сразу же, в тот же день. не должны были? Я не а понимаю А как это? так быстро подготовились почему к военным боевым были? действиям? Как? Ну, на то, на армию. Это ж надо народ собрать, армию собрать. Какой народ. Подождите, ну, вы, армию вы знаете, собрать, армию. Подготовиться. Знаете, отдать приказ. Знаете, ну, это ж целая процедура. Вы не знаете. Вы не знаете, как армия устроена? Послушайте, Рязанский сахар, помните? Вы не знаете. Рязанский как армия сахар, помните? Скажите, вы не скачите по темам. Так, подождите, это, это же тема. Это же тема. 99-й год. Рязанский сахар. Вы знаете, как устроена армия. Ваш Патрушев молодой, сам не сказал, что это были. Не это, скачите была, скачите это не была взрывчатка, это был рязанский сахар. То есть, вас э, народ за темам. идиотов, понимаете, У вас держать. Нет позиции Ваши ФСБшники по были пойманы на горячем, когда они Еще пытались раз. заминировать У вас дом. Нет. И не сли... У вас нет Да, их позиции, поймали. Их поймали, вызвали темам, ментов. Да? Вызвали ментов, Скажите, потому вы знаете, что люди, население армия, местное вы, наверное, не слышите, зафиксировало, когда не шли, э, значит неизвестной вот этой субстанцией в мешках какие-то непонятные шоу вносили под вас дома. Армия. Вот они располагаются, подразделения. Короче, ты отключил звук, ты слабак. Я понимаю, тебя по не оскорбляла, ничего. Тому, ну все, ты отключил звук. Да, будешь сказки эти рассказывать? Все а прекрасно знают, их, что вы чеченцы. Чеченцы вы, хотели просто жить, просто быть независимы, понимаете? Чеченцы хотели просто жить независимо. Они имели право. У них своя есть территория. Они имели право жить независимо, потому что они отдельный народ. Это народ. Чеченский народ имеет право на самоопределение. Но Россия им не дала этой возможности самоопределиться. И вы просто нарушили, нарушили договоры, договор, который вы подписали с чеченцами. И просто спровоцировали. А это вот, пожалуйста, это наглядный пример, как вы поступили с Украиной. Подписали Минские. Подготовились и начали бомбить. И так же было и в Чечне. Подписали хасавюртовские. И вернулись через пять лет и начали бомбить Чечню. Якобы они террористы. Сами ваши ФСБшники устроили эти все террористические акты. Есть книга, написанная вашим работникам, вашим работникам спецслужб Литвиненко. Книга есть. ФСБ подрывает Россию, по-моему, она так называется, если я не ошибаюсь. Ваши россияне, что ты тут сидишь, что ты тут дичь задвигаешь? В начале 2000-х. у вас на телевидении это все рассказывало на Антура, что ты дичь тут сидишь, задвигаешь. Это все знают, что это ваши фсбшники подрывали эти дома, они они чеченцы. Это все. Было спланировано. Сейчас вот в этом, в Москве, в Московской области, как это называется, Крокус-Сити, блять, тоже чеченцы виноваты, уже чеченцев нет. А как эти теракты как были, так и есть. Ну понятно, короче, это чему, короче, не за русским кораблем. Ну что ну, ты, дядя? Ну как, ходили? вы такие, как ты, уже все место позанимали. все а, да, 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 места да, вакантные, да, да. заняты, Особ... долбаю, из, ру... под... из под... ТВ. Да, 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 особенно под Весел... Да, Великой да, Новоселовкой, да, да. под Курахова. Да, да, да. особенно да. как в этом Рязанский НПЗ да, сегодня да, да, красиво да, да. горел, да? Да, да, да. Ой, Я красиво это, резервуара это, уничтожили. Это... Ты... Ты... Горит! Так вы воюете... Сколько этих резервуаров мы уже уничтожили? Вы воюете для того, чтобы наши НПЗ вы Конечно. Для того, чтобы конечно, кого-то это. Это логистика называется. Это а логистика называется. Мы делаем а вот, все, чтобы а, вы не. Так а короче, что вот, ты тягаешь, а тихо. Вот вечно... Мы делаем все, абсолютно все, чтобы Россия не смогла продолжать свою войну. Это наши санкции. Это наши санкции. Украинские санкции. Мы накладываем санкции. На ваши НПЗ. Понимаешь? И, кстати, и ракеты, и беспилотники тоже украинские. Представляешь? Все украинское. И нам там дает, не дает. Будем и дальше вас бомбить. И ваши НПЗ будем бомбить. Понимаешь? А, кстати, вот скоро еще и нефть. Цена на нефть уже падает. Ты слышал? На бирже уже цена начала падать на нефть, потому что Трамп только заикнулся, а том, что он только поговорит с Саудовской Аравией о том, чтобы снизить цену на нефть. И сразу же после его вот этого обращения цена на нефть на бирже начала падать. Представляешь? Дай бог, чтобы она упала до 12 долларов, как это было, когда Путин пришел ко власти. 12 долларов. Вот тогда я посмотрю, опять будете стоять на коленях и просить Путин помоги, Путин помоги. А Путин скажет, а что и чем я вам помогу? Нет денег, а вы держитесь.